Привет, ребята, с вами Вика и Кирилл, и сегодня нам очень страшно. Я говорю, буду еще говорить сейчас шепотом, потому что у нас дома кто-то есть. И этот кто-то, то есть мы сидели. Сейчас вам расскажу всю историю. Это видео будет, кстати, про наши страхи. Мы просто сидели дома, смотрели телевизор. Ой, сейчас вышло новое уведомление на канале Family Life. Едем к Любе. Страшно. Вот, короче, ребят, мы сидели и ничего у нас не было. Не случалось ничего. Кирилл смотрел там на телевизоре мультики, а я делала всякие интро, баннеры, шапки, фотки на наши каналы, да, Кирилл? Да. И внезапно мы услышали стук в дверь. Мы, конечно же, спросили, кто нам, никто не ответил. Мы открыли дверь, и там внизу лежала такая вот бумажечка, и там было написано: я вас найду, типа, вот так вот. И я у вас дома. Вот, мы очень испугались, но все равно не придали этому значения. То есть, типа, наверное, кто-то нас разыгрывает, и мы пошли в комнату опять заниматься делами. Вот. Но мы потом услышали стук, не в дверь уже, а в нашу большую комнату. И мы с Кириллом со всей силы, с разгона, побежали в мою комнату и заперлись на все замки. Мы забрали все планшеты, все, мы забыли даже свет выключить. Вот. Мы даже зарядки от планшета забрали. Да. У меня на планшете, 2%. Ну, не на этом. Я сейчас снимаю на планшет, потому что, у нас камера сейчас в той комнате лежит, и нам вообще страшно туда идти очень сильно. Нас родители оставили на ночь. Кирилл, кстати, 7 лет уже день рождения было, а мне пока что 9, но мне скоро день рождения 10 исполняется. И, нас одних дома оставили. Разница в возрасте 3 года. Я старше Кирилла на 3 года. Я вообще в шоке. Короче, мы сейчас расскажем на 2, про... но скоро на 3. Уже на 3, Кирилл. Мы сейчас... Ребята, у нас только что что-то было на кухне. Мы сходили, проверили, и это оказался наша собака. Ее не забрали. Но, надеюсь, стучала. Это тоже собака. Но все равно страшно, мы не решаемся просто выйти. Опять мы выбежали, просто посмотрели, включили свет, а это наша собака. Мы ее забрали в комнату, она там под дверью стоит, что-то слушает. Там тень появилась. Ребята, я сейчас это не покажу. Походу кто-то под дверью стоит. Ребята, я сейчас буду... А собака? Нет, это не собака, Кирилл. Ты видишь, какая тень? Хоть чесаться уже достал. Это от страха. Ребята, я сейчас просто ставила на паузу. Кирилл очень сильно захотел в туалет. И мы пошли в туалет. Сейчас быстро пробежали в туалет, спрятались, там закрылись. Вообще, капец, как страшно. Вот. И я сейчас отправлю Кирилла, просто поставить на зарядку мой планшет. Я думаю, он сможет один. Да, Кирилл? Да, Кирилл, ты сможешь один? Ну, давай быстренько пробег. На, поставь на зарядку мой планшет, а я пока что с вами, ребят, посижу. Бегом, Кирилл! Раз, два, три, давай! Ребят, всем пока. Я пошла с Кириллом, что-то он не возвращается, уже прошло 15 минут. Странно очень. Пока я вам скажу, если что, новости.